Автономная жизнь, избегая контакта, чуть сутулясь спешит. Два квартала и дом, ограниченный мир, ярко-серых де-факто, ширпотреб для постройки, мечты на потом. Грязно пахнет подъезд, постоянное нечто, мертвый лифт, полусвет, стиль бредового сна. Три пролета наверх, все имеет конечность, труден день, труден путь и сквозняк от окна. Озорные проделки в детстве, расстрелянные, их бессмертные души навеки в тени. Вес имеют бумаги, под грифом не сделано, и значения стены не чужие, свои. Через силу уснув, попадая в реальность, ты жалеешь себя, не вернуть, не успеть. Проигравшим судьбе достается банальность, одиночкам всегда автономная смерть.